довіряють, нас довіряються. А про дівчат я хочу окремо сказати, щоб їх описати, треба час зупиняти, щоб їх покохати, секунди забагато. Такі вони, наші дівчата. Пока мы вместе, мы сила. И от каждого из нас зависит, каким будет Кременчук завтра. Мы все вместе идем к нашей большой цели. Сделать Кременчук лучшим городом Украины. Вы с нами?